Всем привет, всем здрасте, дорогие друзья, с вами Кисли. Продолжаем проходить квестики, но в новом формате. Будем проходить, как и в предыдущем видео, по главам большое видео, чтобы вам было проще и чтобы вам долго не ждать, а мне тоже, собственно, чтобы долго не ждать и как можно быстрее прокачаться. Одно большое видео по всем квестам в том 1 глава 3 приближение новой звезды, друзья. И да, чтобы это дело все стартануло у вас, вам нужно иметь 28 уровень приключений. Ну что ж, с вас, как всегда, лайк, подписчика, колокольчик, а с меня контент. Поехали. Ну, собственно, давайте смотреть. Первый квест в этой главе у нас «Парящий дворец». Таинственная посланница по имени Гань Юй появилась перед вами в ресторане «Три чашки в порту», заявила, что исполняет волю Нингуан и пригласила вас в парящий в небесах нефритовый дворец. Вместе с Паймон вы отправитесь на гору Тяньхен, откуда виднеется нефритовый дворец. В общем, нам нужно подняться вот сюда. Тут есть точка телепортации. В принципе, ничего сложного быть не должно. Просто идем туда, там, правда, Хичурл, или как правильно называются, и поднимаемся. Посмотри вверх, это нефритовый дворец. Как высоко. Да, Паймон должна быть твоим проводником, но Паймон не знает, как попасть в нефритовый дворец. Ты только сейчас об этом задумалась? Если мы хотим попасть в нефритовый дворец, то нам стоит двигаться в его сторону. Должен быть же какой-то способ туда добраться. Давай хорошо осмотримся. И еще, друзья, такой момент. Вы можете забираться как по скале, так же и по дереву. Тут нас будет ждать такая вот штукенция. Смотри, там какая-то механическая штучка. Мы находимся в правильном месте. Значит, штучка как-то связана с нефритовым дворцом. Может быть, это путь к нефритовому дворцу? Точно. Не работает. Нам для этого, ребята, нужно взять персонажа, который у нас занимается воздухом. Допустим, возьму я, скажем, ну, Сахарозу. Пожалуйста. И полетели. Когда я говорил про дерево там, это означает то, что там есть корень, который растет вверх. Но это и про то, как подняться. Так, она почему-то слетела. Давайте-ка еще разок. Просто рассказывал, видимо, поэтому. Так, аккуратненько, аккуратненько. Можно долететь только до сюда. Если бы поток ветра был сильнее, мы бы сразу забрались на самый верх. Давай вернемся в Лио и узнаем у миллилитов. Что? Зачем? Способ подняться не должен быть тайным, иначе... А, я поняла, если бы путь вверх держался в секрете, то Гань Юй не предложил бы нам отыскать его самостоятельно, верно? Ладно, давай придерживаться твоего плана. А, подожди, что там внизу? Мы уже рядом с баллистой Гуйджун. Паймон, есть план. Почему бы нам не запульнуть тебя из баллисты Гуйджун прямо в нефритовый дворец? За что ты меня так не любишь? Ой, просто не подумала о мерах безопасности. Хотя у баллиста есть прицел. Действительно? Давай поищем путь в нефритовый дворец с помощью прицела баллисты. Ну, как вариант, конечно, но звучит стрёмно. Все? Так, и где наша эта часть? Что-то не видно ее. Секундочку. Короче, нужно вернуться к баллисте. Погнали туда. А тут нас уже ждут миллилиты, кстати. Я просто сверху спланировал. Стоять! Кто дерзнул войти в эти заповедные земли? Дерзнул, мы просто проходили мимо. Вот именно, что ты такое говоришь? У нас есть официальное приглашение. Как ты смеешь так с нами общаться? Постой, может быть, это все часть плана Нингуан? Ее приглашение-то западня, а миллилиты нас арестуют. Мы еще не рассказали о приглашении. Ах, Паймон в ярости. Эй ты, это... Что, шутка какая-то, бесстыдники? Что? Мы просто им на страже. Почему бесстыдники? Чепуха, немедленно задержите нарушителей. Они нападают, бей их все разом. Ну, блин, понятно.
so sorry. Motion to compel. Ну, проблем-то не было, да, пока не появились еще. Invisible evidence. Down the front. Quiver. Dodge this. Ba-boom. Let the triad. Let the show begin. Freeze. Attack. Motion to compel. Take the target Это они alive. жесткие какие-то. У меня, правда, персы не все 50-го. Да что ж такое-то? Come on. We can do it. Ой, это ж хилка. This one will be frozen. Flash. Ba-boom. Take the target alive. Metal flame. This. Cool it. Incinerate. Glory to the Shogun. Freeze. Это прям реально они тяжко идут, ребята. Надеюсь, это все? Let the triad. Dodge this. Ну, теперь точно все. Да что ж ты будешь делать? Ну, наконец-то. И года не прошло. Stop. Стоять, что происходит? What's all this about? О, это Лиза, что ли? Lady Cutler. Госпожа Китсон, эта странная парочка появилась словно из ниоткуда. Кажется, они строят планы на баллисту Гуйджин. Who are you calling Ты кого назвал странным? Мы просто хотим попасть в Нефритовый дворец. Нефритовый дворец? Кто вы You такие? want to go to the Jade Chamber? We're invited. У нас есть приглашение, мы ищем Лиуэ Цисин, а ты кто? Well, Я член as it happens- Лиуэ Цисин. Oh, I'm Kuchin. Меня зовут The Кетцин. Yuzong of the Chief. Нефритовое равновесие группировки Цисин. I know Мне you известно о тебе, travel. путешественник. Вы гости Нингуан, не ожидала встретить вас в горах. Wow. Ого, а по-моему, не ожидал встретить столь крупную шишку в такой глуши. The Guizhong Ballista Баллиста Гуйджун в перевале Тяньехин многие годы находилась в печальном состоянии, но ее отремонтировали в одночасье. Я собираюсь выяснить, что произошло. Миллилиты здесь исключительно для охраны, они не собираются никого арестовывать. Значит, произошло недопонимание. Кто бы мог подумать? Думать это несложно, попробуй, Паймон. Простые смертные не смогли бы починить механизм адептов, это не под силу даже Цисин. Это же... Мы только чуть-чуть помогли. Эх, ладно, госпожа Нефритовое равновесие, знаете ли вы, зачем госпожа Воля Небес пригласила нас в Нефритовый дворец? Зовите меня Китцин. Я бы сказал, что Нингуан хочет попросить героя Манштата занять более нейтральную позицию, по крайней мере, не принимать целиком сторону адептов. Мы не занимаем сторону, мы поговорили с адептами, они тоже хотят защитить Лиуэ. Под защитой подразумевается их ханжеское высокомерие? А? Вы простые смертные, поэтому находитесь под покровительством адептов. По их мнению, вам не хватило бы сил, чтобы убить божество. Они даже решили, что Нингуан приказала закрыть город и допросить всех зрителей только для отвода глаз. Адепты думают, что поиск убийцы — это всего лишь прикрытие. Если вкратце, они нас недооценивают. В твоих словах есть смысл. Однако я еще не встречал в Лиу людей, которые не уважают адептов. Из-за... Что же я должна их уважать? За то, что у них нет чувства времени? Или, может быть, за то, что из-за Презрение к простым смертным они не приняли быстрые и решительные меры? Ладно, мне не стоило говорить об адептах в таком ключе. Нингуан не разделяет мой скептицизм. В любом случае, стоит признать, что на этот раз адепты повели себя весьма сдержанно. Кончина властелина камня — это действительно чрезвычайная ситуация. Кто бы мог подумать, что вместо прямого вмешательства они решатся звать совет адептов. Для них это невиданный уровень цивилизованности. Возможно, ты сможешь с ними это обсудить? Мощь красноречия Нингуан поистине не знает пределов, но боюсь, что на этот раз одними словами мы не обойдемся. Времена адептов прошли, если даже Цисин не готова это признать, то какое же тогда будущее ждет Лиуэ?
Фу, еще одно громкое заявление. Эх, пожалуй, мне следует остановиться. Я и так наговорил много лишнего. Ты славный слушатель, путешественник. Вам двоим пора в Нефритовый дворец. Постарайтесь не опаздывать. У Нингуан очень плотное расписание. Представители высшего общества Лиуэ считают вознесение в Нефритовый дворец большой честью. Чтобы добиться расположения Нингуан, они приносят ей роскошные подарки. Расположение Нингуан? Пайман, речь не об этом. Да, но... Постой-ка, подарки — это неотъемлемая часть культурного наследия Лиуэ. Мы не пытаемся добиться расположения, мы просто чтим традицию. Внезапно Пайман решила проявить почтение. Ладно, вы сами разберетесь, что делать с подарками. Давайте я расскажу вам, как попасть в Нефритовый дворец. На самом деле, вам не нужно было подниматься на гору Тиньяхин. Возвращайтесь в город, найдите проводника в павильоне Лунного моря. Выслушайте, как Кицин рассказывает о правильном пути. Настала пора прощаться. До встречи, путешественник. Пускай нефритовое равновесие и не уважает адептов, но все равно Пайман считает ее классной. На меня она тоже произвела впечатление. Что же, мы собираемся дарить Нингуан. Кажется, Пайман думает только о подарке. Верно. Вчера мне приснилась опупительная вкусняшка, глазированный слайм. Пайман думает, что это идеальный подарок для такой богатенькой госпожи, как Нингуан. Давай подарим ей слайма. У тебя есть рецепт? Нет? Но нам не нужен рецепт. Нам нужно только добавить немного бум-бум-шакалака. Давай соберем необходимый ингредиент, время никого не ждет, и богатенькие тоже никого не ждут. Да, из баллиста не полетаем, к сожалению. Квест «Парящий дворец» выполнен, теперь у нас новый. Ну-ка. Равновесие. Найдите нужные ингредиенты для Пайман. Прибыв к баллисте Гуйджун у горы Тиньяхин, вы неожиданно встречаете еще одного члена Цисин по имени Кицин. Она подробно объясняет вам, как подняться в Нефритовый дворец, однако теперь Пайман озадачена другой важной проблемой — традицией дарить приветственный подарок. Ладно, окей, хорошо. Ну что ж, погнали в это место. Получается, мы можем просто туда спланировать. И тут не так уж и довольно небольшое расстояние. Начнем вот с этой, которой поближе. Тут, кстати, мобов довольно много. Вот этих я вообще терпеть не могу, они довольно жесткие. Ну да ладно. Уже осталось 170 метров, по идее. Он что, заметил меня? Господи. Отстань от меня, пожалуйста. Так, ну вроде никто не гонится. Там был суслик или хорек с деньгами. Ну, не страшно. С него особо много не выбиваешь. Так, и первая точка. Так, там какой-то большой слайм. Судя по всему, нам нужно будет с ним разобраться. Ого, ты посмотри на этого слайма. Он такой кристально чистый, наверное, очень вкусный. Господи, Пайман. Не сложно. Так, первый ингредиент мы получили. Пошли за вторым, тут недалеко. Сверкающая, как в женщине, густая и липкая слизь, ну, слайма, понятно. Так. О, лягушка. Тихо. Все, собрал. Так, горящие цветки, сейчас я вами заниматься не буду. Смотрим. Мне кажется, или пахнет чем-то сладеньким. Ты это слышал? Кто-то зовет на помощь. Звук доносится со стороны вон тех руин. О, похитители сокровищ заперли кого-то внутри. Ну, с ними тоже. В принципе, разговор будет короткий. Где они там, ё-моё? Интересно, он застынет? Да. Блин, ненавижу эту штуку. Слава богу, теперь я могу регениться. Ай, собрали. Что-то они какие-то слишком живучие, пора перцев прокачивать и артефакты выбивать нормальные.
И куда он делся? Эй, вылезай. Ладно, освобождаем человека из клетки. А ключа-то нету. Я его уничтожил или что? Что-то я не пойму. Вон там еще один живучий. Все, вот теперь хорошо. Теперь мы получили ключ от клетки. Я что-то вообще даже забыл про этого парня, который там внизу валялся. Ну да ладно. Открываем. Мэндань. Спасибо за помощь, добрый путешественник. Если бы не вы, то я сгинул бы в этой клетке. Похитили сокровищ, когда у них было хорошее настроение, они поправляли цветки с сахарки в горшочках, а когда плохое, подправляли мне лицо. Им не стоит благодарностей. Ага, я понял. Не переживайте, я вознагражу вас. Это лишнее. Не говори так, без вашей помощи я бы не сбежал. Меня зовут Мэн Дань, я поставщик ювелирного дома Минсин и частенько ищу в горах разные древности. Не думал я, что эти руины заинтересуют похитителей сокровищ, тут они меня и поймали. Чего же вы пожелаете? Антиквариат, сокровища, разные штучки? Конечно, если вас интересует мое предложение. Я сделал это не ради награды. Какой благородный. Просто шок, капец. Постой-ка, на самом деле нам кое-что нужно. Да? И что же вам нужно? У тебя есть подарочная коробка? Нам нужна красивая упаковка для вкусняшек. Конечно, есть. Разве можно продавать ювелирные украшения без подарочных упаковок? У ювелирного дома Минсин лучшие упаковки в 7 королевствах. Я сразу же поговорю с боссом. Обратитесь к ней, когда вам понадобится подарочная коробка. Славненько, теперь у глазированного слайма будет миленькая коробочка. И что, это все? Офигеть. Что-то как-то прям неожиданно быстро. Я думаю, еще будем ингредиенты искать довольно долгое время. Давайте спланируем, наверное, сверху. За кадром. Кстати, это рядом с банком, где был Чайлд. Только внизу. Спускаемся аккуратненько. Не хотелось бы разбиться. Здрасте. Приветик. Парень по имени Мэн Дайн сказал, что у тебя в магазине есть красивые коробки. Дядюшка Мэн рассказал, как вы его спасли. Спасибо вам. Дядюшка Мэн нашел лучшие товары для нашего магазина. Если бы с ним что-то случилось, то мне пришлось бы закрывать магазин. Сама эта коробочка антиквариат, ей как минимум 140 лет. Я уже подготовила ее. Подходит ли она для ваших целей? О да, идеально подходит. Блин, для жратвы 140-летняя, ну... Секундочку, а можно мы возьмем еще одну штучку? Конечно, не стесняйтесь, чувствуйте себя как дома. Смотри, какая замечательная керамическая ваза. Уверена, что в антикварной посуде у нас получится приготовить вкуснейшие вкусняшки. Единственный неповторимый глазированный слайм готов. Теперь аккуратненько перекладываем ее в коробку и присыпаем сахарной пудрой. Можно будет декорировать блюдо свежесваренными цветами. Глазированный слайм. Отлично, красота. Почему-то я испытываю чувство вины. Замечательно, подарок готов и упакован. Отправляемся в Нефритовый дворец. Скорее бы. Найдите проводника. Ясненько. Также сейчас будем сверху пикировать вниз. Так будет просто быстрее, нежели мы будем туда-обратно подниматься, я вам говорю. Потому что он находится прям, да, прям вот здесь вот. Совсем рядышко. А интересно, как проводник меня туда дотащит? Ибо, ну... А что это за место? Что-то я его не помню. Что-то я пропустил. Хопа. Вот оно что. Хитрец какой. Кицин сказал, надо говорить так. Простите, здесь продается луна. Да, сколько вам нужно? Мне не очень удобно говорить о цифрах. Прекрасный ответ. Пожалуйста, поднимайтесь. Ах да, у вас двоих запланирована встреча с Нингуан. Да? Однако они использовали не гостевой пароль, а пароль нефритового равновесия. Что-то здесь не так. Ну, кстати, да. Кстати, да. И при этом нас спросили еще как бы с адептами особо не крутить. Это мы во дворце, так уже понимаю, наверху. Нужно готовить делать скриншоты, мало ли.
Я ждал тебя, пришелец из заоблачного предела. Пришелец? Нингуан, мы приготовили подарок в честь нашей встречи. Надеемся, что он вам понравится. Это мне благодарю, не стоило утруждать себя. Для нас это не составило ни малейшего труда, конечно. Нефритовый дворец очень красивый. Я рада, что тебе здесь нравится. Дворец парит в облаках над горными вершинами, весь город виден как на ладони. Я начала копить деньги на постройку дворца, когда только начал заниматься коммерцией. С тех пор, как я стала волей небес, я не желаю денег на лучших мастеров, которые постоянно расширяют дворец. Вначале он был размером с комнату, сейчас он достаточно большой, чтобы затмить луну над Лиуэ. Настанет день, и его тень покроет все 7 королевств. А как он летает-то? А у воли небес весьма амбициозные планы. Редкие чужестранцы удостаиваются чести подняться на Нефритовый дворец. Однако в письмах действующий магистр Орда Фаворис высоко отзывается о тебе. Поэтому мой взгляд прикован к тебе с того момента, как ты прибыл в Лиуэ. Что? Я поняла, куда вы движетесь, когда вы направляетесь в гостиницу Ваншу. Вэр Голде тоже работает на тебя? Нет. Весь персонал постоялого двора работает на меня. Ах, хитрюк какая. Это что, нам матюкнулось или что? По пути мы встретили нефритовое равновесие. Рядом с баллистой Гуйджун, верно? Ты все это время следил за нами с небес? Боюсь, с такой высоты я едва ли смогла бы вас разглядеть. Мне хватает глаз и ушей, вы двое очень интересные персонажи, вы привлекаете интерес. Кицин сказал, что Цисин не желают зла в Истрину Камня. Ты больше общался с адептами, поэтому я не жду, что ты с легкостью нам доверишься. Я пригласил тебя, чтобы прояснить некоторые недопонимания. Ну-ка. Поговорите с Нингуан. Тут есть какие-то секретики. Я ж сюда потом не вернусь. Надо бы... Ребят, сейчас за кадром я тут порыскаю немножко, мне просто интересно. Из-за этой формы крыши меня никуда не пускает особо. Я могу подняться наверх, ну да ладно. Поговорим с ней. И, кстати, тут вроде ничего особо нету. Я посмотрел все эти шпили. Наверху не валяется ничего. По крайней мере, того, что может еще отмечаться на карте. Поэтому давайте-ка поговорим с Нингуан. Ё-моё. Вот это попадос. Вот это я что-то как-то не ожидал. Давай чек, паук. Интересно, а если я упал, что было бы? Полагаю, что ты слышал о войне архонтов. Я не очень хорошо знаком с этой темой. Когда-то в нашем мире существовало множество архонтов, которые безжалостно воевали друг с другом. Кровь текла рекой, а жертвам не было счету. В конце концов, в Тайвате остались только 7 архонтов-победителей. Они построили новые города и объединили вокруг себя новые народы. Так началась эпоха 7 архонтов. Отсюда можно разглядеть каменный лес Гуюнь. Он возник неестественным путем. Это гигантские каменные копья, которые металл Властелин Камня. Нифига себе. Под темными копьями покоятся божества, которые не смогли завоевать титул Архонта. Боги смертны, за 2 тысячелетия состав 7 архонтов изменился не один раз. Кончина Властелина Камня — невообразимое потрясение для Лиуэ. Но этого недостаточно, чтобы прекратить появление 7 архонтов, правления. А рано или поздно появится новый геоархонт. Ну как мы можем забыть Властелина Камня? Настанет время, когда отношения между жителями Лиуэ и адептами архонтами изменятся. Даже в новой эпохе Лиуэ Цисин по-прежнему подчиняется Властелину Камня. Неужели ты думаешь, что мы осмелились бы пойти против него? Зачем же вы спрятали Экзувию? Хе-хе. Это произошло так неожиданно на террасе Юзин. Как ты видел, я была совершенно не готова к такому повороту событий. Наши враги уже давно затаились в гавани. Если мы не будем действовать решительно, то они получат огромное преимущество. Чё-то, мне кажется, что-то тут не то. Сокрытие Экзуви было необходимой мерой, чтобы выиграть немного времени, пока наши враги находятся в растерянности. О каких врагах ты говоришь? А как ты сам думаешь, путешественник? Он? В какую игру вы играете с Нингуан? Верный ответ. Это про Чайлда, что ли? Чего? Отсюда открывается замечательный вид, но здесь довольно ветрено. Мы готовы принять гостей внутри. Прошу, следуйте за мной. О, пожрать, пожрать. Так, куда нам? Ну, получается, просто внутрь? Чё? Нужно потренироваться? Не надо тренироваться. Точно уж не на мне. Нефритовый дворец. Войти.
Ого, какое огромное зло. Паймон никогда раньше не бывал в таких роскошных местах. Так, а здесь еще можно подрезать? Но я отметок не вижу о том, что что-то сияет, блестит. Да, ничего взять нельзя. Так. Ну да. Ну да. О, что-то есть. Расслабьтесь, чувствуйте себя как дома. Серьезно? Прямо как дома? Я пригласила вас как друзей. Когда друзья приходят в гости, самое главное — хорошо провести время. А чё мы подарок-то еще не дали? А что это там? Ого, это же легендарная стена, да? А вы неплохо осведомлены. Даже сказатели слагают о ней истории. Все хотят кусочек бумаги с этой доски. Эта стена хранит многие тайны Лиуэ, а купцы всегда хотят узнать чужие секреты. Как я понимаю, тебя интересуют коммерческие тайны, верно? Ты особенный и, должно быть, сам это хорошо знаешь. Я бы хотела заслужить твое доверие. Кто же более достоин твоего доверия, Кицин или я? Выбор между верой в богов и неверием. Ага, ты выбираешь Кицин? Я так и думала. А что это? Что это? Может, я не... Не-не-не-не. Изначально думала, что она слишком категорично смотрит на вещи. Мне часто приходится решать проблемы, которые она создает. Но однажды она сказала, времена адептов давно прошли. Если даже Цесин не готова это признать, то такое же тогда будущее ждет Лиуэ. Эти слова развеяли многие мои сомнения. Кстати, то же самое вроде она и сказала нам. Не стану отрицать, что все выглядит так, будто смерть Властелина Камня нам на руку, но ради благополучия Лиуэ мы не можем позволить слухам о захвате власти запятнать нашу репутацию. Стоит полагать, Фатуи приложили руку к распространению этих слухов. Действительно, ты умеешь читать между строк. Я приказала оцепить территорию, спрятать Экзувию, чтобы стабилизировать ситуацию, и не могла допустить повторения манштатского инцидента. После кончины Властелина Камня деятельность Фатуи в регионе вышла далеко за рамки простой дипломатической миссии. Как воля невесты Син, я не могу лишь заботиться о приличиях, подвергая опасности жителей Лиуэ. Мы позволили провести церемонию Вознесения, чтобы выиграть немного времени и восстановить контроль над администрацией города. Именно так и говорил Джун Ли. Цесин разрешила провести церемонию Вознесения, чтобы использовать нас в своих целях. Точно, говоря о целях. Можно еще кое-что спрошу? Конечно. А почему у нее когти на руках? У хороших персонажей когти на руках не бывают. Я слышала, что те, кто приносит дары в Нефритовый дворец, всегда получают что-то взамен. Касается ли это нас? Паймон сейчас не самый подходящий момент. Ага, ничего страшного, я ценю прямоту. Мы доставили вам немало хлопот, не так ли? Как насчет, я разрешу вам выбрать здесь любой предмет и забрать его с собой? Да, Паймон ждала, что ты это скажешь. Я хочу. Кусочек бумаги с этой стены. Ты серьезно, Паймон? Не смотри на меня так. Даже крохотный кусочек бумаги с этой стены стоит целое состояние. Ты только представь, сколько моры мы сможем за него выручить. У меня 1,5 миллиона моры, Паймон. Выберите, какой документ забрать с собой. Конечно, только сначала я вот тут вот это вот возьму, конечно же, да? И тут что-то еще блестело, да? Блестяшка еще была. Вон там еще блестяшка, и тут мы подрежем. И выбираем. Проверить. Ага, да тут даже выбирать не придется. Самый большой лист бумаги висит на самом видном месте. Давайте его и возьмем. Ла-ла-ла-ла, давай посмотрим, что здесь написано. А? Какое-то место отмечено здесь кружочком. А вдруг это сокровищница? Мы разбогатеем. Давай посмотрим, что здесь написано. Ага, печать согласия, Фатуи, исследование, подделка. Что? Похоже, что это все-таки не сокровище. Здесь сказано, что шпионы Цесида обнаружили секретное исследование Фатуи, касающееся печати согласия. А, Нингуан сказал, что Фатуи проворачивают в Лиуэ свои грязные делишки, распространяют подлые слухи, жаждут заполучить останки Архонта и тому подобное. Зачем им? Могла понадобиться печать согласия. Что они замышляют? А это не та печать, которую Минчайл дал случайно. У тебя есть особая связь с печатью согласия. Нам предстоит выяснить природу этой связи. Все это выглядит слишком подозрительно. Да. Ты правда так думаешь? Так, мы не пойдем, что ли? Нет, у меня есть идея получше. Ты хочешь сказать, что мы не можем полностью доверить Нингуану, должны относиться к ее словам с подозрением? Паймон не может принять. Нингуан не сделал нам ничего плохого. Надеюсь, что у тебя есть план. Перед тем, как искать Джун Ли на Тростниковых островах, давай сходим в указанное в этой бумаге место и проверим, правда ли Фатуи затевает какую-нибудь гадость. Ладно, Паймон, ладно, чем бы дитя не тешилось. Исключительный аромат. Направляйтесь к месту, указанному в документе. А далеко ли нам, собственно, идти? Ну, не прям чтобы очень.
Увидимся уже, думаю, там на месте, чтобы видео не было часа на 3. Так, что тут у нас, дорогие? Раз, два, три. И там 4. И вон еще. Давайте-ка начнем с верхнего, я думаю. Потому что у меня такое ощущение, что он привяжется потом. Да, так, наверное, и поступим. Он у нас электрический или какой? Или водяной, или ледяной, не помню. Cool it. Don't get frostbite. Блин, вода и лед офигенный стан. Dodge this. Блин, он щит на себя накинул. Так, отлично, с этим разобрались, остались те. В указанном месте действительно оказались фатуи. Dodge this. Freeze. Но никаких проблем. Хоть и 49-е. Отлично. Осталось, по идее, 2. О, сундучок. Лишним не будет. Let's appraise the value on this. Dodge this. Incinerate! Не успел переключиться. Ой, что-то прям мясо какое-то. Нужно выбрать одного и фокусить его, я думаю. Incinerate! Он своих же заморозил, молодец. Come on, we can do it. Quiver! Ba-boom! Осталось 2 уже. А, нет, не осталось 2. Не тот герой, вечно привык, то, что у меня там ГГ стоит. Incinerate! No turning back! Freeze. This will be frozen in time. Ba-boom! Time for your arraignment! Никаких проблем. Исследовать фатуи. Но кроме этого тотема я здесь ничего, собственно, не вижу. Ну да, там просто сундук и хичурлы. Ну, значит, нам нужно взять воздушного персонажа. Опять-таки, Сахароза. My experiment. Что-то поменялось? Что-то ничего не поменялось. Может, тут еще какие у нас имеются спрятанные тотемы, так сказать. Так, вот еще сундук. Секундочку, друзья. Вот что я нашел. Бумажки. Исследовать фатуи. Здесь так много талисманов, а еще есть стопка чистой бумаги. Интересно, для чего она нужна? Выглядит как узор на талисмане. Айман где-то уже видела этот узор. Вспомнил, он похож на печать согласия, которую тебе дал Чайлд. Откуда у Чайлда могла появиться реликвия адепта? Это вызывает подозрение. Это необычная реликвия.
Точно, Хранительница Небес говорила, что когда Властелин Камня создал печать согласия, ее использовали не просто как символ. Подобные талисманы использовали во время войны Архонтов, чтобы призывать божественные силы. Фатуи хотят подделать печать согласия, чтобы призвать божественные силы. Видимо, да. И использовать божественную силу в бою. Ого, это вам не шуточки. Фатуи определенно что-то замышляют. Ситуация становится только запутаннее и запутаннее. Нам нужно приглядывать за Чайлдом. Ладно, мы уже достаточно времени здесь потратили, нам пора на встречу с Джун Ли. Последняя остановка перед церемонией Вознесения — Тростниковые острова. Поторопимся, Паймон не любит опаздывать. Тростниковые острова? Это куда вообще? А, вот где. Ну, давайте там, собственно, и увидимся. Такс. Он должен быть где-то здесь, в этом районе. А, вон вижу кого-то под деревом. Пока непонятно кто. Значит, направляемся в ту сторону. Ну, а что нам, собственно, остается? Да, еще раз да. Это он. Привет, дедок. Вы вовремя, я сам только недавно прибыл. Вам понравилось в Нефритовом дворце? Он такой большой, красивый и дорогой, Паймон никогда раньше не видел такого роскошного дворца. Действительно, в Лиуэ нет других таких мест. А как вам Нингуан, о чем вы беседовали? Она очень богатая и при этом такая щедрая. Паймон показала, что она дружелюбная. Все деловые люди умеют быть дружелюбными. Да, наше мнение насчет Нингуана отличается. Он думает, что даже бестактная Кицин заслуживает больше доверия. Значит, вы встретились и с Кицин. Что она вам рассказала? Она сказала, времена адептов давно прошли, если даже Цин отказывается признать очевидное. То какое тогда будущее ждет Лиуэ? Никакого уважения к божествам. Действительно, в отличие от прямолинейной Кицин, Нингуан более сдержан в своих высказываниях, хотя они обе входят в Цисин. Сложно сказать, что скрывается за ее поверхностным дружелюбием. Нингуан крайне умна, преследует собственные цели. Во. Да, она сама добилась такой высокой позиции, обычный человек не смог бы это достичь. Я слышал, что она также занимается постоянным расширением Нефритового дворца. Для нее это второе по важности занятие. Если когда-нибудь она и окажется от должности в Цисин, то Нефритовый дворец она не отдаст никому. Нефритовый дворец занимает только второе? Что ж там на первом? Мора? Конечно, Мора. Я не удивлен. Нингуан говорила только о Фатуи. После убийства Властелина Камня Фатуи стали вмешиваться в местные дела, и им нельзя доверять. Фатуи есть Фатуи, ничего удивительного. А теперь они пытаются подделать печать согласия. Что бы они ни замышляли, Фатуи нужно вести себя аккуратно. Будьте начеку. Нам что-то еще понадобится для проведения церемонии Вознесения на Тростниковых островах? Да. Сегодня будем собирать глазурные лилии. Глазурные лилии? Ну зачем сюда пришли? Разве в саду террасы Юцзэй не растут глазурные лилии? Мы их видели даже в деревне Циньце. Точно, я помню, что мадам Пин любит ухаживать за цветами. Наверное, она сможет нам помочь. Нет, эти цветы выращены людьми, они не пойдут для церемонии. Раньше на Тростниковых островах росло много глазурных лилий. Это веселый цветок, который любит слушать человеческие песни. До войны Архонтов на месте Тростниковых островов были плодородные поля, но во время войны обвалились горы и реки, затопили поля. Конечно, некоторые цветы удалось спасти, теперь городские жители разводят их в садах, но в дикой природе глазурные лилии уже почти не осталось. У диких глазурных лилий аромат гораздо сильнее, чем у домашних. Если мы хотим соблюсти все традиции церемонии Вознесения, мы должны перетереть дикие лилии в пыль и положить ее в курильницу вечного ладана. Мне нужно, чтобы вы помогли с цветами. Нужно собрать цветы? Нет, нужно, чтобы ты спел цветом. От звуков пения они пахнут сильнее. Ты ведь умеешь петь? Правда? Паймон сомневается. Мы не узнаем, пока не услышим. Он что, сейчас будет петь? Поищите глазурные лилии вместе с Джун Ли. Ну... Петь-то не придется мне в микрофон, надеюсь. Настало время петь. Это ж Паймон пела вроде. Воу-воу-воу-воу-воу, what's happening? Ух ты, ё-ё-ё, цветы прыгают. Кажется, мы их разозлили, им песня не понравилась. Господи, что они такие жесткие. Фокусим одну. Говорю, фокусим одну.
Let's dance. Давайте захилимся, восстановим Сару. Strike. Motion to compel. Блин, 49-й, ну такие жесткие, капец. Да что ж такое-то? Они как в режим турели свой включат по очереди, фиг что сделаешь. А если водой на них замерзнут? Нет, не замерзнут. Так, ладно. Ух ты, ой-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 ой, что так тяжко-то? Да что ж ты будешь делать-то? Ё-моё, надо пожрать. Дайте мне яйцо. Ничего, сейчас восстановим. Flash. Gaining the upper hand. Да ё-моё, чё ж так тяжко-то? Нет, это что-то прям совсем как-то жестко. И как я сейчас с этими буду разбирать? Нет, тут нужна какая-то помощь высокоуровневого перса, потому что что-то прям совсем все плохо. Хотя сейчас, может, справимся. No turning back. Motion to compel. Очень жесткие цветы, ребята. При этом хпшки-то не так уж и много, но они наносят нормально так. Strike. Incinerate. Все? Господи. Those were Это не глазурные лилии. Глазурные лилии не нападают на людей. Немыслимые враги. Этого маленького монстра называют попрыгунья. Странно, какие интересные лепестки. Эти глазурные лилии слишком долго росли с попрыгуньями. В результате цветы получили удивительные целебные свойства. Давай соберем эти лепестки. Это все здорово, но могут ли эти лепестки провести церемонию вознесения? К сожалению, нет. Ох, как же так? Excuse me. Прошу прощения. О, Are you searching for вы ищете глазурные лилии? Эй, это ты, не могу вспомнить, как тебя зовут. Yongu? Сяо Мэй? А, Ганюнь, господи. Ты забыл, как меня зовут? Да, забыл. Кстати, как прошел ваш визит в Нефритовый дворец? Он прошел бы гораздо лучше, если бы ты сказала, как туда попасть. Ой, я разве не сказала? Нет, нам пришлось самим искать дорогу. Это не секрет, поэтому ты, наверное, подумал, что мы знаем. I see. А, ну да. Эх, я действительно забыл им рассказать. Гань Юнь ведет себя немного странно. Она не такая серьезная, как была при нашей первой встрече. В прошлый раз я общалась с вами как посланник воли небес, а сейчас я просто прогуливаюсь и любуюсь цветами. Любуешь цветами? Зачем идти так далеко, чтобы просто полюбоваться цветами? Они же растут в городских садах. Поймали. Терраса Юйсын — это место, где скончался властелин камня. Я не могу больше гулять в тех опустевших садах. Когда мне приходится работать в кабинете на террасе Юйсын, я задергиваю шторы на окнах, которые выходят в сады. Прости, не стоило поднимать эту тему. Все в порядке, мне нужно разобраться со своими чувствами. Война архонтов завершилась 2000 лет назад. Первые 7 архонтов собирались в Ливе и пировали с властелином камня. 5 из них уже оставили нас. Это значит, да, после того, как дух властелина камня отправился на небеса, Барбатос из Манштата остался последним архонтом из первой семерки. Оставшиеся 5, включая Сигуна и Надзюм и Райден, уже не те, кого 2000 лет назад властелин камня называл друзьями. Самый юный и современный из архонтов — это Дендра Архонт Сумеру. Ей едва исполнилось 500 лет, а возраст властелина камня превышал 6000 лет. Следовательно, властелин камня правил Лиуэ с момента основания города 3700 лет назад. Лиуэ еще ни разу не прощался со своим божеством. Что ты думаешь об этом прощании? Ох, неожиданный вопрос. Я не... Как простая смертная, я и представить себе не могла Лиуэ без властелина камня, но как адепт я когда-нибудь приму новую реальность. После смерти властелина камня контракт божества Лиуэ и адептов подошел к концу. Адепт? Ты адепт?
Да, во мне течет и человеческая кровь, и кровь Цилиния. Я сражалась на стороне Властелина Камня во времена войны Архонтов. Когда война закончилась, заключила контракт с Властелином Камня и получила должность секретаря Цесин. Я продолжаю занимать эту должность по сей день. Теперь понятно, откуда у тебя рога. Давай продолжим эту беседу в другой раз. Вы ищете глазурные лилии? Я знаю, где можно найти дикие глазурные лилии. Смотри, я уже сорвала один цветок, можешь забрать его себе, если захочешь. Мы не посмеем отказаться от такого предложения. А ты спела цветку перед тем, как его сорвать? Да, я хорошо знакома с этой традицией. Я спела цветку народную песню Лиуэ. Ого, а ты в этом неплохо разбираешься. Спасибо, Ганьюнь. О, не стоит, это я должна вас отблагодарить. Я рада сделать вклад в предстоящую церемонию прощания с нашим древним властелином. Мне пора возвращаться на работу. Удачи вам. Вот и все. Приготовления к церемонии Вознесения завершены. Срывать цветы просто и приятно. Я подумал, что это было бы подходящее завершение наших дел. Джунли подошло бы заниматься земледелием. Паймон так и видит, как она занимается бизнесом в Лиуэ. Ха-ха-ха, в моей жизни уже было достаточно разных начинаний. Начинать дело с нуля всегда сложно. Когда твой бизнес вырастает до крупных размеров, количество забот превышает получаемую выгоду. Поэтому не стоит принимать поспешных решений о создании бизнеса. Эмоциональное истощение может привести к весьма плачевным последствиям. Ух ты, судя по его словам, Джун Ли через многое прошел. Ладненько, нам пора возвращаться в Лиуэ. Ну, возвращаемся за кадром. Потому что еще нужно к статуе Архонта подойти, ребят воскресить, и чтобы они отхилились. Кстати, удачно так сложилось то, что нам нужно идти вот сюда к воротам, к главному входу, ну вообще ко входу. И тут есть точка телепортации, и прям вот, ну вообще без проблем можно спланировать, и все будет легко. Интересно, что-нибудь есть в той башне? Блин, так хочется побегать, поисследовать мир, но как бы и квесты делать надо, чтобы побыстрее в Эндозиму вот этот попасть и так далее. Эх. Ну да ладно. Что случилось? Почему в ворот города столько миллилитов? И еще так много Фатуи? А вы консультант ритуального бюро Фаншин, господин Джун Ли, верно? Миллилиты следят за каждым моим шагом. В столь отчаянные времена мы не должны действовать поспешно. Отчаянные времена? Адепты заоблачного предела уже отправились в путь. Они собираются применить силу? Скорее всего, я слышал, что некоторые из Цесин уже отправились, чтобы их встретить. Встретить подразумевается задержать адептов за городом. Обе стороны настроены крайне решительно, и им будет непросто договориться. Ситуация выглядит безвыходной. Адепты не признают власть Цесин, они уважают лишь контракты Гео Архонта. Если адепты нападут на город, остановить их будет невозможно. Но и Цесин не собирается просто так сдаваться. Всем известно, как упрямы могут быть члены Цесин. И что теперь? Почему Фатуи отказались под прицелом? Эх, это дело рук Нингуан. В конце концов, именно она заявила, в эти беспокойные времена миллилиты должны пересекать действия Фатуи любой ценой. Они решили принять меры против Фатуи только сейчас. Все, что нужно знать о Цесин. Господин Джун Ли, вы один из ближайших соратников Чайлда. Пожалуйста, помните, что ваши действия влияют на нашу организацию, будьте начеку. Лиуэ находится на грани взрыва. Мы не можем просто остаться в стороне. Ты собираешься вступить под нейтральным флагом или поддержишь одну из сторон? Непростой выбор. Кстати, господин Джун Ли, мы слышали, что ритуальное бюро Маншен тоже замешано в этом деле. Они уже столкнулись с миллилитами. Это не к добру. Я должен немедленно отправиться в ритуальное бюро. Надеюсь, у госпожи Ху пока еще получается держать ситуацию под контролем. Тщательно обдумать свой следующий шаг, чтобы спасти город от взрыва. Нужно найти фитиль. Связь Фатуи может нам навредить. Джун Ли сказал что-то про фитиль. Какой фитиль? Чайлд. Паймон поняла, если кто-то и хочет перевернуть все в городе с ног на голову, то это Тарталья. Он наверняка поджидает подходящего момента, чтобы сделать что-то гнусное. Где же его теперь искать? Куда бы он мог пойти в такое время? Он мог отправиться только в одно место. Куда? О, стеклянное сердце отправились в Золотую палату. Ну, понятно, в банк тот самый. Увидимся уже тогда там. А нифига. Я думал, что-то он будет тут, а он вот тут. Что-то так это выглядит, как будто сейчас будет какой-то драка. Да, какой-то драка, именно так. Да, именно вот так. Не какая-то драка, а какой-то драка. Сундучков не видно. Ну да ладно, была не была.
Даже если будет какой-то босс, по идее, должны вывести. Или же мне сейчас придется с Чайлдом биться. Ладно, пофиг. Погнали. Золотая палата. Рекомендуем и уровень отряда 47. Ну, давай. Ну, 40, 40, 40, 40. Знаете что? Я сейчас их за кадром, наверное, прокачаю. Ну, теперь-то будет поинтереснее. У меня 3 теперь 50-го. Кроме Сары. Начинаем. Ну, по-любому сейчас будет что-то неприятное. Ух ты, это золотая палата? Снаружи это место выглядит внушительно. Кто мог подумать, что внутри это ну еще роскошнее. Здесь так много моры. Блин, как в этом Хоббите. Раз уж здесь чеканят все деньги континента, то никто не заметит, если мы возьмем немного монет себе. Возьмешь хоть одну монету, и тебе крышка. Ох, так это оказывается ловушка. Хитро, хорошо, что ты меня предупредил. Если трогать нельзя, то может хоть бы посмотрим поближе. А еще мы можем зарыться в гору моря и немного вздремнуть, мечты сбываются. Давай сначала проверим Экзувию. Точно, у нас же есть задание. Здесь так тихо, слишком тихо. Экзувия очень важная штука. Кто-то же должен ее охранять, верно? Что? Смотри, что это там? Миллилит. О, у меня плохое предчувствие. Скорее, мы должны убедиться, что Экзувия в порядке. Блин, наверное, сейчас втихую скриншотов сделаю. Хотя не слишком далеко. Или же... Да. Сейчас быстренько сделаем скрин. Секундочку. Блин, я не могу нажать Escape, чтобы сделать скрин. Это обидно. Может, сейчас получится. Для превью как-никак. Ваша работа закончена. Что вы здесь делаете? Вам мало проблем на сегодня? Кто здесь? Чайлд, если бы вы были Фатуи, вам полагалась бы щедрая награда от самой царицы. Однако вы всего лишь никчемное ничтожество. Похоже, мы вовремя. И хотя я благодарен за то, что вы помогли мне найти это скрытое место, ты правда хочешь меня остановить? Не переоценивай свои силы, прекрати чеканку Моры. А прекратить чеканку Моры, спрятать Экзувию, ха-ха, на этот раз ты сильно превзошли сами себя. Значит, ты планировал добыть сердце Бога из Экзувии с самого начала? Как один из предвестников Фатуи, я обязан выполнить волю царицы. Она получит то, что хочет. Я этого не допущу. Мне не нужно разрешение, кто сможет меня остановить? Время переговоров и дипломатии прошло. Я бы не хотел прибегать к крайним методам, но воля царицы должна быть исполнена. А теперь мы можем приступить к простому и приятному занятию. К схватке. Схватка? А ты напрашиваешься на неприятности, да? Ха-ха-ха, можно так сказать. Масштати сеньора унизил Анема Архонта прямо на пороге собора. Она выполнила задачу и поспешно удалилась. Чтобы избежать сражения, сеньора сковала вас льдом. Конечно, она не хотела привлекать внимание остальных рыцарей. Сеньора полностью концентрируется на выполнении задания. Когда она встречает достойного соперника, то просчитывает последствия каждого своего действия. Я же всегда рад скрестить мечи с достойным противником. Именно поэтому мне нравится быть предвестником. То, что случилось в Масштате, больше не повторится. Мы этого не позволим. Ну, Паймон. Отлично, хочешь сразиться со мной? Я не собираюсь тебя убивать, путешественник. Я всего лишь хочу немного развлечься. Ты не сможешь меня победить, даже не мечтай об этом. Просто наслаждайся схваткой. Ты понимаешь, что я имею в виду? Не смогу победить тебя? Это ты ничего не понимаешь. Славно, надеюсь, что ты меня не разочаруешь. Хана. Ух ты! Не успеваю читать, ребят, простите. Ты же заморожен, что за фигня? Барбара, давай быстрее. Чё ты такой жесткий-то, а? Тебе нужно было просто поближе подойти. Ё-моё.
Glory to the Shogun! How are you becoming? You've made some progress. Guess I should take you more seriously. И чё это? Good. Ладно, неудивительно, что сеньор опасается тебя. Чё это за фигня? That just means Значит, я могу перестать тебя сдерживать. Приготовься, будет жестко. Чё? now. Show me what you can do against the might of a harbinger. А как его победить-то? Слушайте, ну это прям что-то как-то прям... Freeze. Так, мне его что-то ульта не нравится. Ух ты, ё! Пытаемся регениться, ребят. No use hiding back there. Incinerate! Gotcha. Break. Cool it. Breath of the flame! All you do is run. Flash! Motion to compel! Quiver! This. Dodge this. Incinerate! Да ё-моё. I'll protect us. Gotcha. Так, все, Ян Фэй нету с нами. Jury. А это плохо, это очень плохо. No use hiding back there. Успел переключиться. Да, да. Господи. All you do is run. Push your luck. Cool it. Опять. Has loopholes. Победим, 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 победим. Gaining the upper hand. Победили. А чё игра встала? В смысле? Мы же победили, почему нас откинуло? Not bad. Неплохо, ты отлично владеешь своим оружием. But Но это все, на что ты способен? far as you'll get. Так, давай. Гарри Поттер против Волан-де-Морта. А, он типа скрестил эти силы. Didn't think you had that. Не ожидал, что у тебя припрятан такой козырь в руке. Ты использовал нас, чтобы добраться до Экзувии. Oh, quiet down. Не делай вид, что это Some wide-eyed тебя удивило. У тебя достаточно опыта. people should know. This should have been Это было просто... Что? well then. Пора забрать сердце бога Морокса. Knows this now. Пусто? Это было непросто предсказать. Well, this is most unexpected. You Ты опередил меня. do it, didn't you? Мне кажется, тот дед. Мне кажется, дед опередил. Опять какая-то суперсила. Господи! Это прям уже Ван Пачман. А чё лагануло? Все разлагало. Чайлд, номер 11. Отлично сработано. Однако тебе придется за это заплатить. Чё за жесть он творит? Чё, еще раз бой будет? Так, секундочку, тут нужно захилиться и покормить всех. Потому что, мне кажется, я могу не вывести.
Ты приготовил для меня сердце Бога, верно? Неужели ты меня не опередил, или информация о Золотой Палате должна была меня отвлечь? Ой! Это не имеет значения, отдай мне сердце Бога, не заставляй меня применять силу. Take it? Storm the front. Так понимаю, его надо огнем, да? Let's dance. Господи, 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 господи! Если повезет, вывезем. Блин. Freeze. Incinerate. Quiver. Блин. Так, что это за атака? Ё-моё, кит! What's the hurry? Dodge this. Don't get frostbite. Come on, we can do it. Захилили всех? Где он, где он, где он, где он? Go, Barbara, go. Motion to compel. Да чё же он такой жесткий-то? Strike. Time for your arraignment. Die here. Так, мне не нравится, мне не нравится. Ba-boom. Скотина какая. Freeze. Опять кит, опять кит, опять кит. I can't stop now. They need me. Что-то я прям не ожидал. Что-то я прям, ребята, не ожидал, я вам скажу. Dodge this. Incinerate. Quiver. Freeze. Да отстань ты от Ян Фэй уже. Dodge this. Снова минус Ян Фэй, но сейчас мы ультанем и все будет хорошо. Freeze. На этот раз можешь идти, что? Достижение? Фух. Смотри, он возвращает первоначальную форму. Well then. Ладно, давай немного остынем. Ага, еще чего, блин, сам первый начал, умник хренов. Seems the burden Эта форма духа тяжелой ношей сдавливала все тело. У меня не было даже секунды для размышления. Но если подумать, то вы бы никогда не заполучили сердце Бога раньше меня. no connection to Куда бы ни дело сердце Бога, вы к этому не имеете никакого отношения. Мы же говорили тебе, но ты не слушал. show of ability Путешественник, ты that гораздо сильнее, чем тебя оценила сеньора в Манштате. Скажи мне, как такое возможно? Tell me, how could that be? Потому что я восстанавливаю силу. You already know Ты знаешь the правильный answer, ответ, don't я you? вижу его в твоих глазах. That is a Но если secret you ты wish хочешь to keep. сохранить его в тайне, то я постараюсь унять свое любопытство. Наша схватка уже превзошла мои самые смелые ожидания. Тех, кто стремится стать сильнее, считай своими друзьями, хотя такая дружба и проявляется не только в схватке. Странная получается дружба. К сожалению, настал момент врать нашу любезную беседу. Я должен вернуться к заданию. Если никто не забрал сердце Бога, то, может быть, его и не было в Экзувии с самого начала, а вдруг Экзувии нужно было только для отвлечения внимания. Ты хочешь сказать, Властелин Камня жив? Боюсь, что так. Занимательно. Видимо, божество торговли умеет виртуозно выходить из рамки контрактов. Настало время перейти к запасному плану. Запасному? Я надеялся, что до этого не дойдет. Я ненавижу работать с теми, кто слабее меня. Мир принадлежит сильным. Я избегаю общения со скучными слабаками, которые считают иначе. К сожалению, предвестники Фатуи не могут быть привередливыми в методах. Дети должны есть овощи, даже если они им не нравятся. И что ты собираешься делать? Я собираюсь пробудить божество, что дремлет в каменном лесу Гуюнь. О, A god?
Божество? Osial. Осел, Архонт Вихрей, Морокс. Победил его во время войны Архонтов. С тех пор копье Геоархонта удерживает Осела в море. Если древнее божество нападет на город, лишенный своего защитника, неужели вы думаете, что лукавый властелин камня станет безучастно смотреть, как он будет разрушен? Но война Архонтов закончилась 2000 лет назад. Как может древний бог появиться в мире семи Архонтов? Очень просто. Я уже приготовил все для его пробуждения. Печать согласия. Паймон вспомнила Фату, исследовали их. Я видел исследования своими глазами. Верно. Мы даже вручили тебе результат наших исследований. Если к мощи печати согласия добавить силу предвестника Фатуи, дарованную царицей, то сломать копье Геоархонта не составит и малейшего труда. Обычно в подобных случаях я стараюсь не прибегать к помощи древних божеств. Это против моих правил. Но если не только раскроет план Геоархонта, но и заставит вас действовать, я готов пренебречь правилами. Потемнело что-то. Ух ты ё! Ух ты ё! Че? Да что за подводная лодка? Посмотрим, не погрузится ли в смуту нация, потерявшая свое божество. Однако, если ты хочешь пройти на дно вместе с жителями Лио... я не в силах, что-то там. Не успел, ребят. Слишком быстро. Он уже исчез? Как же быстро он двигается? Что происходит? Нефритовый дворец двигается? Ух ты ж ё. Ух ты ж ё. И что сейчас будет? Большой махач? Я еле Чайлда вывез. Ух, Паймон вымоталась. Если бы мы не увидели парящий нефритовый дворец сразу после того, как вышли из Золотой Палаты, то не знали бы, куда нам идти. Мы же успели, да? Архонт Вихрей еще в море. Он еще не уничтожил Лиуэ. Вы? Что вы здесь делаете? Это адепты. Что вы делаете в нефритовом дворце? Паймон думала, что вы поссорились с Цесиной или уже помирились. Перед лицом столь чудовищной опасности адепты Цесины решили на время забыть о своих разногласиях и объединить силы в борьбе с общим врагом. Вот оно что. А как вы планируете защищать Лиуэ? Блин, кирды, как они выглядят, они такие огромные. А чего они не нападают? Ух ты, от одного вида Архонта Вихрей у меня мурашки по коже. Не только у тебя, но обранцы Мелиты дрожат, как осенние листья на ветру. Простые смертные не могут вынести пугающее зрелище древнего бога. И именно поэтому мы должны остановить чудовище, пока оно не добралось до Лиуэ. Война Архонтов была 2000 лет назад, и Архонты сражались против таких существ. Страшненько. Смогут ли объединившиеся силы Цесина, адептов и мелилитов справиться с этим морским божеством? Мы обсуждали этот вопрос и пришли к выводу, что едва ли. Кстати, помните, там был квест касательно монстров в воде или что-то такое? Что? Но вы все обязаны защищать город. Должен быть какой-то способ. Есть только один способ. Какой? Баллиста Гуйджун уже однажды привлекла внимание Цесина. Они подробно изучали ее строение. Судьба распорядилась так, что создатель баллисты Гуйджун среди нас. Что простые смертные могут понять в механизме адептов. Достаточно немного модифицировать арбалетную башню, чтобы превратить в баллисту смертоносное оружие. Мы должны быть благодарны за такое благословение адепта. Пусть будет так. Мы должны модифицировать баллисту, чтобы отразить атаку древнего божества. Для этого все адепты должны объединить усилия. Времени больше нет, битва начинается. Так. Чё? Я думал, она плохая. Олень бежит по воздуху.
Да неужто победят? The Fatui! They're attacking the glacial ballista! Придется отбиваться, да? The three Adepti are manning the Guizhong ballista. 3 адепта контролируют баллисту Гуйджун. Не позвольте Фатуи им помешать. All able Millilith, with me! Let's go help too! We Adepti have not faced a god in several millennia. Let one see what you're made of then. What strength remains within you? А это кто такой? Первый раз такого вижу парня. Strike! Нормально живем. А сколько защищать-то по времени? А они меня вообще будут атаковать или как? Что за звуки? Incinerate! Блин, 5 минут защищать. Чё эта хрень не нападает, а чё они не стреляют? Вы мне скажите. Может, что лагануло? Что это? А что это? Архонт Вихри и Осиал. Мне хорошо знакомо это божество. Что за фигня? Be careful not to get hit. Остерегайся этого... Я понял. Я запомнил. Давай, стреляй. The Fatui! Their attacks are Фатуи вижу. unrelenting. How daring. Nezhnai's diplomats will answer for this afterward. Every last one. Freeze! Quiver! А если я ему эту штуку пальну? There are so many Fatui too! We can't! Were you about to say we can't hold them, children? Ребят, не успеваю читать, извините, давайте вы там как-нибудь без меня справитесь. Don't lose heart. Here, take this. This is Adeptal energy Благодаря мадам Пин и ее энергии, чё? from your body. It's like the time in Julian Cars. А, меня бустанули? Pink shockwave. This blade is really strong. Incinerate! So sorry. Breath of the flame. Так, а вон еще один. А, еще 2 даже. With the blood of the Chilian, I guard you against evil. Cast your fear of injury by the wayside and fight with all Ну, короче, я the might регенюсь. Регенюсь, и урон выше. during the Archon War. So this is what Ganyu's like in a fight. My name means swiftness. Take my power and run as I do. Так, отлично. Теперь у меня не тратится выносливость. Долго еще в меня эта штука шмалять-то будет? О, давай. Хорош. You are strong in body. Возможно, ты способен выжить сразу 3 формы энергии адептов. Three forms of adeptal energy at once. This will hurt a little. Please bear with us. Once you've adapted, try to use them in battle. Incinerate!
Так, вон еще вижу. Time for your arraignment. Strong the front. Motion to compel. А можно всегда таким сильным были? This moment will be frozen in time. What's the hurry? Так, еще, пацаны. I fear that the god's power has reached its peak. In other words, if we hold here, there's nothing worse to come, right? Motion to compel. No turning back. What the shortest? Все? Блин, да сколько же вас здесь-то, а? Не, квест несложный. Incinerate. Oh, so sorry. Invisible evidence. Motion to compel. Я так и буду по кругу бегать, что ли? This moment will be frozen in time. 30 секунд. Baboon! Triple the flame. The Fatui numbers are thinning. Fight on, comrades! Once we finish this lot off, the Adepti will be able to deal with the god in peace. А все, мы всех накрыли. Давай. Ну уже. А, ну все. Нарушителей больше не осталось. Теперь нас ничто не отвлекает. Ух ты, ё! Блин, так все быстро происходит, как в One Punch Man. Мне нравится. It's working. Сработало. Продолжаем в том же духе. Опять эта хрень. Ой-ля. И что делать? Сейчас, наверное, Архон с земли появится. Или что-нибудь такое. Be careful now. Осторожно. The Guizhong ballista is destroyed. Баллиста Without its Гуйджун, covering без ее fire, прикрытия нам retaliation придется shall be туго. difficult. But the Jade Chamber is our Отступать last некогда, line of позади defense. нефритовый We дворец. can't give another inch, Ни шагу назад, no во что бы то ни matter стало. I have У меня есть another другая idea. идея. what. What do you mean, Lady Ningguang? Нингуан, что ты задумала? I'll sacrifice the Я Jade пожертвую Chamber. нефритовым дворцом. What is the meaning of this? Что это значит? Йо, I understand. ясно. Traveler, lend me a Путешественник, hand. помоги мне. Farewell, old friend. Прощай, старый друг. Goodbye for now. Мы расстаемся сегодня, но встретимся вновь, когда представится шанс. Просто уронить камень на божество? Ну, это, конечно, гениально. Ой, нарисовано хорошо, нравится. Ой, хорошо. Блин, скринов наделал. А чё волны не было, мне вот интересно, когда такая махина падает в воду, там цунами должно быть. Фух. Нервно это было. Сначала чаял, потом вот это вот все. Is it Это все? finally over?
Зловещая аура чудовища действительно начала тускнеть. Эффект печати согласия длится недолго. Нефритовый дворец заставил его вернуться в глубины каменного леса Куюнь. Какое-то время Архонт Вихрей не сможет пускать волны. Адепты, мы в глубоком долгу перед вами. Если вы не оказались рядом, то будущее Лио было бы в великой опасности. Прибереги свою лесть для кого-нибудь другого. Вы не просто оказались рядом. Не притворяйся, что помнишь, зачем мы пришли. В столь резких словах нет необходимости, Хранитель Облаков. Я слышал, что когда Нингуан только начинала познавать тайны финансов, она уже откладывала часть доходов на постройку Нефритового дворца. Сначала он был размером с маленькую комнатушку, и постепенно эта комнатушка превратилась в роскошный дворец, который мы можем видеть сегодня. Нингуан оказалась не только успешным коммерсантом, но и опорой Цисин. Разрушение Нефритового дворца во время обороны Лиуэ — серьезный удар для нее. Мне кажется, что такая жертва заслуживает хотя бы немного уважения, не так ли? По крайней мере, стоит иметь это в виду во время переговоров. Благодарю за то, что дали мне высказаться. Мы прекрасно понимаем, зачем адепты пришли сюда, но при всем уважении мы не можем удовлетворить ваши запросы. 3700 лет назад адепты заключили контракт со Слином Камня. Адепты должны защищать Лиуэ. Лиуэ прошел испытание временем. Спустя тысячелетия город стоит недвижим, как скала. Это подвиг, достойный восхищения. Но это не значит, что Лиуэ остался тем же городом, что и 3700 лет назад. Пусть под вашу защиту попадет не одна лишь территория. Обратите внимание на наш город и на каждого его жителя. Ты сомневаешься в наших методах защиты Лиуэ? Я не хотела вас оскорбить, но я надеюсь, что старшее поколение адептов посмотрит на Лиуэ под другим углом. Старшее поколение. Полагаю, что Син тоже считает себя частью родословной Лиуэ. Сегодня утром во сне я видела властелина камня. Во сне я хотела сказать ему, что мы, Цисин, хоть и являемся простыми смертными, но также связаны контрактом. Каждое новое поколение Цисин наследует много ценного от предшествующего поколения. Еще я хотел сказать ему, как прошлое поколение Цисин под его покровительством не жалели сил, чтобы выживать в мире смертных и развивать сеть контрактов, из которых выросла крупная торговая сеть. Но я не посмел это сказать. Я могла только молча посмотреть ему в глаза, пока не проснулась. Мы все заодно. Другая точка зрения, что ты хочешь сказать, чужеземец? Когда защитники и те, кого не защищают, не могут договориться, восстановить гармонию непросто. Верно, это напоминает Пайман историю, произошедшую в Манштате, историю 4 ветров и народа Аномархонда. Аномархон хотел остановить противостояние. Он считал, что такая борьба только ранит сердца людей и ни к чему хорошему не приведет. Такой урок мы получили в городе Свободы. У каждого из 7 королевств есть шрамы из прошлого. В ваших словах есть доля истины. Но мы, адепты чужеземец, помощи которого не надо было принимать, смеется над нами. Ладно, разве Нингуан не предложил нам обратить внимание на наш город и на каждого его жителя? Я так и делаю. Почему бы и вам не попробовать? Прошу прощения за то, что я явился в полном мундировании, боюсь, что я не смогу проявить должную учтивость. Кто ты такой? Меня зовут Фэнь Янь, сержант Белилита. Я пришел выразить благодарность... О, господи, если по наушникам ударил. Благодарность адептам. Я думал, что битва станет для меня последней, но благодаря вмешательству адептов мы понесли меньшие потери, чем ожидалось. Пускай я простой солдат, но я клянусь навсегда запомнить доброту, которую проявили адепты в этот день. Что и все такие грустные? Мы же только что разделались с гигантским чудовищем. Испугалась? Ситуация была действительно опасна. Я не испугалась, там были лилиты. Там были герои, у которых есть глаз Бога. Там были вообще все. Когда становится опасно, все меня защищают, а когда опасности нет, они делают игрушки, вкусняшки, стараются сделать Гавань еще прекраснее. Спасибо вам всем за защиту, Лиуэ. Надеюсь встретить вас на следующем празднике морских фонарей. К сожалению, у нас не получится принять участие. Не получится, потому что мы адепты. Понятненько, должно быть не просто быть адептом. Посмотри, вот как выглядит современный Лиуэ. Королевство контрактов благодарит адептов за их защиту, однако городу больше не нужно полагаться на силу адептов для решения любого пустяка. И пусть кровь тех, кого называют смертными, слаба, они способны проявить силу. Время контрактов между божествами Лиуэ давно прошло, настало время контракта между Лиуэ и его жителями. Посмотри гавань вокруг нас. Кажется, что мы здесь уже не нужны. Что думаешь, Хранитель Облаков? К чему этот вопрос? Не я настоял на экспедицию. Кажется, отношение адептов изменилось. Они пытаются понять сердца простых людей. Пора возвращаться. Охотник на демонов.
Да, я понимаю охотника на демонов. Ливуэй сильно изменился с момента нашего расставания. Боюсь, что когда я разберусь в новых контактах Ливуэя, люди опять и успеют измениться. Действительно, нам пора возвращаться туда, откуда мы пришли. Если адепты пришли к соглашению, я не буду настаивать. Но как мы можем быть уверены, что Цесин не будут злоупотреблять властью? На мой взгляд, городу нужен наш надзор. All right, Mooncalf. Ладно, Владыкал, не переживай. Я полагаю, граждане Ливуэя смогут сами осуществить надзор. Кажется, конфликта между людьми и адептами удалось избежать. В конце концов, адепты проявили благоразумие. Верно, здорово, что все закончилось мирно, но, кажется, мы кое-что забыли. Чайл хотел освободить древнее божество, чтобы привлечь внимание Властелина Камня. Но мы сами справились с Архонтом Вихри, поэтому Властелин Камня так и не появился. Кстати, разве нам не нужно разобраться со смертью Гео Архонта? О, капец. Пайман не поняла, зачем мы организовали церемонию Вознесения, если никакой Архонт не собирается возноситься. Понятно, еще квест. Понятия не имею, куда делся Джун Ли. Давай спросим ритуального бюро. Короче, в ритуальное бюро туда идем. Угу. Надеюсь, сейчас не будет никаких таких супер-убер-боссов, потому что, если честно, я немножко утомился, бегать и... Ну, это реально было, сложновато. Не на пределе, конечно, возможностей, не Dark Souls, но все же, я думал то, что я могу не вывести. Это началось с момента, когда мы бились с Чайлдом. Чем могу помочь? Боюсь, что сейчас ритуальное бюро Вэншен не в состоянии принимать гостей. Мы пришли к Джун Ли. Не могли бы вы сказать ему, что мы здесь? К сожалению, господин Джун Ли здесь нет. Вероятно, он отправился в Банк Северного Королевства. Разве Банк Северного Королевства не принадлежит Фатуе? В прошлый раз мы видели Джун Ли перед тем, как он отправился в Золотую Палату. Думаешь, он не знает о нападении на Лию, находится на территории Фатуи, сейчас очень опасно. Он спер сердце, походу, наверное. Мы должны убедиться, что с ним все в порядке. Бегать. Но тут благо рядом. А, нет, не здесь. Или здесь. Да, все верно. А то я забыл уже, как отсюда идти. О, добрый вечер, это Банк Северного Королевства. Пока. Мне дверь нужна, не ты. Влад. Намек на русских, то, что Северное Королевство. Ты знаешь, что это совместными действиями предвестников, совместные действия вообще-то предполагают хотя бы минимальное общение. Не принимай это близко к сердцу, Чайл. Кроме того, ты сразу перешел к делу и погрузил целый регион в хаос. Тебе такое должно быть по нраву, да? Похоже, твои друзья прибыли. Джун Ли, Чайлд, и ты тоже из предвестников Фатуи? Полагаю, мы уже виделись в городе Барда, верно? Вы запомнили мое имя неплохо. Ничего удивительного, сложно забыть имя человека, который забрал у твоего друга самое ценное, пока ты беспомощно за этим наблюдал. Еще не поздно вернуть украденное. Нет, успокойся. У Золотой Палаты ты сражался уже на грани. Тебе еще только предстоит собрать силы всех 7 элементов. Может быть, не стоит ввязываться в драку сразу с двумя предвестниками Фатуи? Да это же этот наш парень. Так, это наша первая встреча после неудавшегося уничтожения Ливуэя. Это немного странно, не находишь? Пайман с самого начала знал, что нельзя доверять предвестнику Фатуи. Не говори так, я немножко обманул вас, но я не держу на вас зла. Я думал, что мы неплохо провели время, кроме нашей небольшой схватки. Ничего личного, мы просто, конечно, у тебя есть право обижаться на меня, решать тебе. Настоящие мошенники Синьора и Джун Ли, именно они меня в это втянули. Джун Ли обманул тебя? На самом деле? Не трать время попусту, Чайл, ты успеешь поболтать вдоволь, когда я здесь закончу. Морокс, ты помнишь соглашение? А теперь будь любезен, передай сердце Бога. Что ты такое говоришь? Контракт выполнен, мое слово подобно камню. Ты получишь, что желаешь. Зараза. К чему это высокомерие? Джун Ли Властелин Камня? О, как получается интересно. Вот это поворот. Постой, зачем ты отдаешь сердце бога Фатуи? Я отдаю его не просто так, я выполняю свою часть контракта с царицей. Я не понимаю.
Тебе не кажется, что это было чересчур? Все готовились к церемонии, и тут бам, с небес падает огромный дракон и переворачивает город с ног на голову. Это была настоящая катастрофа. Собрать все силы, между которыми назревали конфликты, в одном месте и довести ситуацию до предела. Вот что он собирался сделать. Я права? Что? Пожалуй, мне стоит объясниться. Как тебе известно, я живу в этом мире уже более 6000 лет. Вместе с адептами я видел, как Лиуэ был основан 3700 лет назад. Даже каменные глыбы, которым нипочем суровые шторма, подвержены тлетворному влиянию времени. Я убеждал себя, что мое время еще не настало, пока одним дождливым днем я не решил прогуляться по гавани. Я слышал, как один купец сказал своим работникам: «Ваша работа закончена, вы свободны». И вдруг я задумался, а не закончена ли моя работа? Чон Ли. На последние длительных раздумий я понял, что у меня осталось еще немного причин не покидать свой пост. Еще много причин. Лиуэ, город, в котором я прожил так долго, готов ли он к новой эпохе? Чтобы узнать ответ на этот вопрос, я решил устроить городу испытания. Я симулировал собственную смерть и срежиссировал грандиозный спектакль. Чайлд, Адепт и Цесин были актерами, и Лиуэ сценой. Тебе понравилась концовка? Очень понравилось. Сердце Бога, которое я хранил долгие годы, внезапно утратило свое особое значение. Твоя догадка верна. Именно для этого я до сих пор сохранял сердце Бога. Хочешь сказать, что когда ситуация вышла бы из-под контроля, ты просто появился бы из ниоткуда и восстановил порядок с помощью божественной силы? Конечно. Для него нет ничего проще. Ребенок быстро взрослеет, потеряв родителей. Так и Лиу повзрослел со смертью своего архонта. Признаю, что спектакль превзошел мои ожидания. Адепты заслуживают отдельной похвалы, учитывая, сколько лет они провели в уединении, они едва узнали город, и все же, столкнувшись с опасностью, они проявили невероятное самообладание. Они не только смогли пойти навстречу Цесин, но и понять сердца простых людей. Ох, ребят, кажется, мне нужно книги озвучивать. Что касается сеньоры, Крио Архонт не ошибся, выбрав ее для выполнения своей части контракта. Ей удалось сохранить все в тайне. От чересчур любопытного Чайлда она сделала это по моей просьбе. Я же все это время исполнял традиционный ритуал Лиу, приняв форму простого смертного. Благодарю тебя за сопровождение на этом пути, путешественник. Все это части моего плана. Единственный неожиданный поворот — это реакция Цесин. Я ожидал, что они поступят как адепты и станут на защиту города, но... Когда все закончилось, они воспользовались возможностью и вытеснили божественных покровителей. После моего исчезновения они получили полную власть над городом. Звучит как-то не очень. Напротив, это был приятный сюрприз. Я переживал, что Цесин еще не готова взять на себя такую ответственность, но они вручили древнему божеству лучший прощальный подарок, который можно было придумать. А что насчет меня? Ты просто использовал меня в своих целях? Ты не хочешь извиниться? Я думаю, благодарность будет более уместной. Ты, конечно, сыграл важную роль в произошедшем. Посеял хаос в городе, перевернул все с ног на голову. Властелин Камня должен быть признателен за такую помощь. Если бы ты постоянно не подогревал противостояние между смертными и адептами, то Лиуэ, кусок угля в руках Гео Архонта, никогда не превратился бы в ослепительный бриллиант. Эй, ты вообще на чьей стороне? Хватит меня дразнить. Напрашивайся на драку? Эй, не обязательно произносить вслух все, что у тебя на уме. Спасибо. Ладно, я получила сердце Бога, и больше мне не нужно выслушивать эту пустую болтовню. Чайлд, нам пора возвращаться в Заполярный дворец к ее величеству царице. Ладно, встретимся на месте. Не хочу путешествовать в одной лодке с такими, как ты. Как пожелаешь. Это скипнуть нельзя. Остались ли у вас какие-нибудь вопросы? Я хочу знать, что тебе предложил Крио Архонт. На что можно применять... Не, давай Крио Архонт. Да, Джон Ли всегда говорил, хорошая сделка, честная сделка. Паймон не представляет, на что можно менять сердце Бога. Если быть откровенным, то такой вещи не существует. Но я бог контрактов. За 1000 лет я заключил бесчисленное количество контрактов. Я бы не согласился на невыгодную сделку. Мое соглашение с Крио Архонтом будет последним контрактом, который я заключу в качестве Гео-Архонта. Контракт, завершающий все контракты. Насчет того, что положила царица на свою сторону весов, ты узнаешь об этом, когда настанет нужный момент. Да что ж такое-то? Да, они потом все вместе скинутся, все дадут мне свои сердца Бога, и я стану, блин, аватаром. Не знаю уже даже, что думать. Выходим. Господи, какой долгий квест. А, точно на 2 часа видос. По-любому. Дата церемонии Вознесения, чё? Сегодня день церемонии Вознесения. И пусть повод для церемонии не настоящий, потратили столько усилий, чтобы ее организовать. О, капец. И так во всех королевствах будут такие долгие квесты. Ну вот с Чайлдом прям я вспотел.
What's the hurry? Церемония Вознесения, значит, слухи оказались правдивы. Властелин Камня действительно, но убийца еще не пойман, не так ли? Ты правда считаешь, что убийца — это простой смертный? Знаешь, что я думаю? Я думаю, что все эти слухи о сомнительных личностях ничего не стоят. Мне на ум приходит только один вариант. Я слышал, что убийца — это паренек из Фатуи, молоденький такой, но уже достаточно высокого ранга, его зовут Чайлд, кажется. Фатуи? Да, это подозрительные ребята. Кто знает, что замышляют эти жадные, жуликованные, что-то там. Говори потише. Если столкнешься с Фатуи, то Властелин Камня тебя больше не защитит. Теперь что, будем, подслушивать, что ли? Это божество из океана не могло появиться просто так. 2000 лет назад Властелин Камня победил его. Да, все это прошло сразу после смерти Властелина Камня. Хочешь сказать, что один и тот же человек убил Архонта и пробудил злое божество? Интересная подмечена, это весьма вероятно. Да, весьма вероятно. Все сходятся. Этот человек, должно быть, сговорился с древним богом, чтобы избавиться от Властелина Камня. Каков мерзавец. Но какими сверхъестественными силами должен обладать этот человек, чтобы творить такие дела? Даже представить себе не могу. Что же, гадать нет смысла. Кажется, мирелиты скоро сделают объявление. Давай послушаем, что скажет департамент по делам граждан. Капец. Услышьте же слово Цесин. Даже парящий в вечных небесах дракон однажды обратится в пыль, это известно всем. Божества и адепты проживают славную жизнь, но всему приходит конец. Они тоже должны предстать перед божественным судом. На улицах поговорят, что Властелин Камня был убит. Пускай сегодня откроется правда. После божественного суда душа Властелина Камня вознеслась на небеса. Он просит жителей Лиу не скорбеть и наполнить сердца печалью. Так, а также не верить в уличные слухи и не заниматься безосновательными предположениями. Зашибись объявление. А то, что там водяной змей, блин, Горыныч тусил, вообще пофиг. Не мог бы ты перевести для меня объявление Цесин? Они говорят, что Властелин Камня умер из-за божественного суда. А, вот как они это повернули. Как странно, почему они внезапно перестали искать убийцу? Их объяснение выглядит не очень убедительно. Может быть, Цесин было известно, что Властелин Камня жив, по словам Чжун Ли и Цесин, ни адепты ничего не знали. Может быть, когда Чжун Ли отдал сердце Бога, он втайне рассказал им все? Может быть. Да-да-да, кажется, церемония Вознесения уже началась. Пойдем посмотрим. Ну да, пойдем посмотрим. Мы же собирали все цветы, благовония и прочее. Чё бы не посмотреть. Смотри, это Нингуан и Кетцин. Они что-то говорят или они уже закончили? Как и было сказано, душа Властелина Камня вернется на небеса. Это знаменует завершение контракта между Архонтом и городом. Наступает новая эра. 3700 лет контракт превратился в пепел. Народ Лиу долгое время наслаждался процветанием и изобилием, однако процветание ослепило нас, и мы забыли, насколько беспощадно бывает время. Благословенные дни, когда наш Архонт сходил среди нас, подошли к концу. Теперь, когда мы очнулись от глубокого сна, мы должны научиться прощаться. Готовы ли вы к новой эре процветания на основе нового контракта? А чё народ так мало? Так говорит Нингуан, воля небес. Желает ли нефритовое равновесие добавить что-нибудь? Кажется, она смотрит в нашу сторону. Путешественник. Ой, она правда смотрит в нашу сторону. Это путешественник, который помог нам победить древнего бога? Такой молоденький. Лиу и Цесин всегда платят по долгам. Ничто не ускользает от нашего внимания. Выбирай любую награду, ты ее заслуживаешь. 1 000 000 камушков. Примагемов. Примагема дайте. Много примагемов. Тогда помоги мне расклеить плакаты о пропавшем человеке. Фу. Примите участие в церемонии Вознесения. Че? Полагаю, если вы испытываете того же, что и я, возможно, сувениры, связанные с Георходом, принесут мне большую выгоду. Поболтать с народом, да без проблем. Подумай только, сегодня я решила использовать свой лучший парфюм. Полагаю, вам придется тебе по вкусу. Вероятно, все эти духи предназначались Властелину Камня. Но это тоже неплохо, одним ударом избавиться от 3 соперников. Да. Так, мадам Пим. Простые смертные адепты, какие теперь между ними становятся отношения? Поговорите с Чжун Ли. Ой-ой-ой, привлечься на нашу сторону было гениальным решением. Полагаю, что будущее поколение решат так же, когда я буду оценивать нашу деятельность. Где Чжун Ли? Все вижу.
Эй, Джун Ли, посмотри вокруг, все жители Лиуэ скорбят и думают, что больше никогда не увидят ослины камня. Как ты можешь быть таким расслабленным? Я наконец-то избавился от груза, который носил 3700 лет. Думаю, теперь я могу немного расслабиться. Если у вас есть немного свободного времени, я бы хотел пригласить вас на обед в шатер Синьо. Не заговаривайся. Джун Ли, Пайман поверила бы, если бы ты пригласил нас в 3 чашки в порту. Сможешь ли ты позволить себе банкет в шарте Синьо? Вы правы, мне действительно не хватает моры. Джун Ли всегда не хватает моры, но почему у Морокса нет моры? Властелин камня Морокс может создавать сколько угодно моры, но я выбрал путь простого смертного Джун Ли, и поэтому я должен соблюдать правила этого мира. Когда я путешествовал вместе с вами, я все еще обладал сердцем Бога, однако я уже принял решение оставить роль Архонта, поэтому я решил подготовиться к новой жизни. О, неудивительно, Пайма теперь поняла, Джун Ли никогда раньше не думал о ценах, потому что ему не нужно было это делать. Однако он не привык жить без возможности сотворить сколько угодно мора в любой момент, поэтому он стал паразитом, живущим за чужой счет. Не называй меня так, мы просто тратили деньги Фатуи. В городе торговли мы не просто меняем деньги на товары, мы также обмениваемся знаниями, воспоминаниями и ожиданиями, а также должностями, ролями и жизнями. Архонт Морокс никогда не смог бы прожить жизнь простого смертного, как бы много раз он не спускался бы к своему народу. Я должен поблагодарить тебя за это. Я буду с удовольствием вспоминать время, проведенное с вами в форме Джун Ли. Это было отличное путешествие. Действительно, но любое путешествие приходит к концу. Всякая встреча заканчивается расставанием. Поэтому считаю, что нам пора отправиться на поиски остальных архонтов. Боюсь, что вас ждут серьезные трудности. Наши соседи по морю и Надзума сейчас закрыты. Закрыты? Да, королевство закрыто по приказу его божества. Бал Электроархонт. Народ Лиуи предпочитает называть меня властелином камня. Жители Инадзумы тоже используют специальное имя, обращаясь к своему архонту. Кажется, Пайман слышала это имя. Райден? Чё? Верно, Райден. Также Сигун Инадзумы. Люди зовут ее Сигун Райден. Mortal Kombat, пацаны. Кстати, Пайман помнит, как в порту обсуждали тяжелую ситуацию в Инадзуме, но в прошлом году все было не так плохо, если я правильно помню. Джун Ли, раз ты властелин камня, то должен знать о том, что происходит в Инадзуме. Расскажи, почему Инадзума закрылась. Дело в глазах Бога. В глазах Бога? Когда обстоятельства выходят из-под контроля, люди часто жалуются на бессилие. Но иногда, когда человек проявляет невероятную силу воли, при таких событиях бывает, что боги ему улыбаются. Глаз Бога — это знак внимания архонтов. Божества даруют самым достойным возможность контролировать элементы. Так это объясняет житель Таивата? Но в прошлом году Сигун Райден издала указ об охоте на глаз Бога. Охота на глаза Бога? Да, приказано собрать все глаза Бога и вставить в статую всевидящего божества. Собрать все глаза Бога? Но зачем? Разве глаза Бога даруют не сами архонты? Могу предположить, что, по мнению Сигуна Райден, все дары божеств должны принадлежать лишь божествам. Суровая точка зрения. Анима-архонт известен как бог свободы, Гео-архонт — бог контрактов. В свою очередь, Сигун Райден — бог вечности. Похоже, она наконец решила избавиться от всех неустойчивых элементов, угрожающих ее вечному царству. Новость о кончине древнейшего из 7 архонтов только укрепит ее желание преследовать вечность. Вероятно, когда она объявила охоту на глаза Бога, она сказала: «7 идеалов для 7 архонтов, из них вечность ближе всех к небесному порядку». Ладно, у вас еще остались вопросы? Нет, нам пора идти. Ладно, вам придется найти способ попасть в закрытую страну. Не торопитесь, вам придется положиться на счастливый случай. Ой, капец какой. Том 1, глава 3 завершена. Приближение новой звезды. Ух, ребятки, это было долго. Это было прям реально долго. А у меня на этом все, друзья. Всем спасибо, что смотрели. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмахайте колокольчик. В описании под видео будет ссылочка на плейлист со всеми видео касательно Genshin Impact. И, ребята, со временем, как я набью руку, докачать хотя бы до 50 уровня мира, будут уже более сложные видосы касательно обзоров, гайдов по персонажам, ну и, возможно, даже стримы. Но стримы, скорее всего, начнутся раньше. Также будут ссылочки и на другие плейлисты по другим играм с этого канала. Elite Dangerous, Factorio, Satisfactory, Valheim, Киберпанки, прохождение различных хорроров, включая Resident Evil Village и еще много чего интересного. Также будут ссылочки на социальные сети, такие как Instagram, группа ВК, Discord сервер и Telegram-канал, где публикуется информация о выходящих видео непосредственно в день их релиза, друзья. Также
В Телеграме и Дискорде имеются чаты, чтобы вы могли общаться друг с другом на различные темы, касательно совершенно различных игр, и играть там хоть в доту, хоть в КС-ку, я вас не осуждаю, сам играю в различные игры, различные сеттинги и жанры. И еще такой момент. Пожалуйста, пишите, какие игры вы хотите видеть на канале, какие обзоры, какие гайды, какие стримы. Спасибо. А на этом давайте прощаться. С вами был Кисель, всем до встречи и пока-пока.